أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 5 февраля – это день, который вообще неизвестен в связи с пророчеством об обетованном реформаторе. В этот день или в дни, близкие к этой дате, в общинах проводятся собрания, посвященные этому пророчеству. Это длинное пророчество Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в котором упоминается рождение у него сына и о его особенных качествах. Оно было опубликовано 20 февраля 1886 года в виде объявления. В этом Божьем пророчестве содержатся следующие слова о качествах его сына. Он будет очень умным и проницательным, а также слова «Он будет наполнен мирскими и духовными знаниями». В соответствии с этим Аллах даровал Хазрату обетованному Мессии, мир ему, сына, который обладал этими качествами. Его имя Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад, которого также называют обетованным реформатором. Даже дети, знакомые с историей общины, знают об этом пророчестве, не говоря уже о взрослых. В связи с этим пророчеством в общинах повсюду проводятся собрания, они проводятся также в детских организациях Атфаль и молодежных организациях Худам. Как сказано в пророчестве, этот сын будет наполнен и мирскими, и духовными знаниями. Аллах одарил его умом и знаниями. С мирской точки зрения его образование было на уровне начальной школы или даже меньше. Он ходил в школу, но, как написал сам Хазрат обетованный реформатор, он никогда не сдавал экзамены. В мирских предметах в школе он был очень слаб, но Аллах поручил ему выполнять такие научные, религиозные и административные задачи, что даже самые образованные люди казались перед ним детьми. Его 52-летний период халифата является ярким доказательством этого. Он произнес бесчисленное количество речей на различные темы, написал множество статей. В его религиозных знаниях и в его понимании Корана нет предела. Он также выступал с речами и писал статьи на мирские темы, такие как национальная и международная политика. Он писал статьи и выступал с речами на исторические темы необычайно высокого уровня. Он также анализировал экономические вопросы и различные мировые системы, такие как социализм, коммунизм и капитализм, и одна из его речей об этом позже была опубликована в виде книги, которая есть в литературе общины. Он проявил такие глубокие знания относительно вопросов ведения войны и научных вопросов, что они поражают человеческий разум.
Многие его речи были произнесены перед людьми, которые не являлись членами общины, и они не могли не восхищаться глубиной его знаний и его мудростью. Объем этих статей и речей составляет несколько тысяч страниц. За столь короткое время невозможно описать их подробно и получить представление о них. В качестве примера я приведу несколько его дел, которые дают лишь общее представление о его служении. Экономическая система ислама, Низам Нау, новая система в исламе, начало разногласий в исламе – это темы, которые часто обсуждаются в общине. Помимо них, я представлю некоторые другие темы, которые обычно не доходят до широкой аудитории. В 1919 году, в начале периода его халифата, он дал совет мусульманам в виде книги под названием «Будущее Турции и долг мусульман» и дал свой комментарий относительно этого. Воспользовавшись возможностью для объединения уммы, Хазрат Обетованный Реформатор дал мудрое наставление в то время, когда Турецкая империя находилась в опасности, и с этой целью 18 сентября 1919 года он написал эту книгу. Он изложил руководящие принципы для объединения мусульман с разными взглядами, сказав, что основная цель этого собрания должна заключаться только в том, чтобы поддержать турецкое государство, так как устранение империи, называющей себя исламской, или придание ей статуса республики – это действие, которое каждый, называющий себя мусульманином, не одобряет и считает для себя очень тяжелым. Хузур поясняет, с целью защиты турецкого государства было организовано собрание, и в связи с этим он написал эту книгу. Затем, давая свое наставление относительно Турецкой империи и центра ислама Хиджаза, он написал, что сейчас арабская гордость проявляет национальный энтузиазм, и они настроены обрести свободу. Спустя 13 веков они снова стали хозяевами своего дома и доказали свое право на это благодаря своему хорошему управлению и справедливости. И поэтому теперь никакие новые предложения относительно этого не могут быть успешными, и ни один разумный человек не может их принять. और उसकी हुर्रियत की रग फड़क रही है। 1300 साल के बाद अब वो फिर अपनी चार दीवारी का आप हाकिम बना है और अपने हुस्न इंतज़ाम और अदल व इंसाफ से उसने अपने हक को साबित कर दिया। Для улучшения положения Турции он также дал совет, что только собраниями и лекциями это дело не решится. Не решится оно и сбором денег для публикации объявлений и трактатов, а решится только посредством приложения усилий по распространению знаний во всех странах мира для достижения этой цели, поскольку это время знаний, и люди требуют доказательств всего. Поэтому для выполнения этой сложной задачи должна осуществляться постоянная работа. Бесполезная работа – не дело мудрого. Это то, о чем мусульмане должны думать и сегодня. Это было связано с турецким правительством в то время, а сегодня больше, чем раньше, мусульманский мир и арабский мир должны обратить внимание на то, что только лозунги и митинги не помогут. Нужно принимать практические меры. Говоря о причинах ненависти и предрассудков в отношении турок и ислама, он сказал, что в сердцах тех, кто против ислама, их предками было посеяно столько недоброжелательства к исламу, что они не считают его обычной религией, а считают его учением, которое лишает людей человечности и превращает их в животных и даже в диких животных. Помимо ислама, они не бегут от других религий,
но считают их достойными ненависти, а боятся ислам. То есть те, кто против ислама, считают его прогресс не просто препятствием на пути цивилизации и добродетельности, но и вредным для самой человечности. Сегодня на это обращается еще больше внимания, чем раньше. Везде, в каждой стране, где есть правые партии или другие партии, они ведут большую пропаганду против ислама. Они ведут пропаганду против мусульман. Для изменения этой ситуации он дал наставление, которое заключалось в том, что мусульмане должны покаяться в своих ошибках, обратиться к Аллаху, понять суть ислама и осознать его истину, а также ознакомить с ней других, чтобы те бедствия и трудности, которые сейчас обрушиваются на мусульман, исчезли. Если они не проповедовали ради религии, если они не представили это уникальное учение миру под руководством Божьих заповедей, практически так и произошло, они никогда не представляли ислам, так что теперь они должны приложить усилия для поддержания своей жизни, то, по крайней мере, если они хотят жить, они должны приложить для этого усилия, потому что их жизнь и проповедь ислама стали взаимосвязанными. Таким образом, этот принцип необходимо применять и сегодня, иначе мир, враждебный исламу, будет продолжать сжимать кольцо вокруг мусульманских стран, и он делает это. Затем возникла возможность проведения конференции с участием всех политических партий. По этому поводу он дал свои наставления под названием «Взгляд на программу всепартийной конференции». Этот памфлет Хазрат Обетованный Реформатор написал 13 июля 1925 года для представления на Всеиндийской мусульманской партийной конференции. Организаторы конференции хотели, чтобы имам Ахмадийской мусульманской общины лично участвовал в ней и высказал свои взгляды. Хазрат Обетованный Реформатор написал, что он лично не может участвовать, но через своих представителей представить свои взгляды. В этом памфлете Хазрат Обетованный Реформатор сначала дал религиозное и политическое определение ислама и сказал, что есть религиозное определение ислама, которое каждый может интерпретировать как хочет. Другое определение ислама – политическое. Политически, кто является мусульманином, могут ответить только индуисты, христиане или сикхи, которые имеют политические связи с мусульманами, потому что если последователи одной мусульманской общины, которые называют себя мусульманами, другие считают не мусульманами, но в политике индуисты и сикхи будут относиться и к тем, и к другим к ним одинаково, и те действия, которые они предпримут против одной мусульманской группы, они предпримут и против другой группы. Они будут поступать против них, считая каждую группу мусульманами. Таким образом, политически их интересы едины, и если мусульмане не поймут этого момента, то другие будут пожирать их одного за другим, и мусульмане очнутся, когда уже не будет никакого выхода. Поэтому Хазрат Обетованный Реформатор представил этот золотой принцип перед всеми мусульманскими группами, сказав, что в политических вопросах мусульмане должны демонстрировать полное единство и сплоченность, потому что если вы отделите одну общину политически, как возможно, чтобы она не обратилась к другим религиозным общинам? Затем он дал наставления для прогресса, распространения и политической стабильности ислама и сказал, что для стабильности ислама необходимо установить систему проповедования для распространения ислама по всей Индии и найти способ объединения проповеднических ассоциаций и организаций, потому что жизнь ислама зависит от проповедования, и для этого необходимо создать общую систему. Хузур поясняет, и теперь это поле деятельности охватило весь мир. Также для прогресса мусульман в промышленной и образовательной сферах должны быть созданы постоянно действующие организации, каждая из которых должна иметь цель, и в конце года они должны представить отчет, в какой степени эта цель была достигнута. Хузур поясняет,
Теперь это является делом исламских правительств. Далее Хазрат Обетованный Реформатор написал: также в настоящее время необходимо создать комитет, который изучит, как можно освободить мусульман от влияния представителей других религий и в каких областях жизни количество мусульманских экспертов очень мало. Затем этот комитет должен приложить усилия для восполнения этого недостатка. Хазрат Обетованный Реформатор также подчеркнул необходимость создания мусульманского банка и сказал, что если можно будет обойтись без процентов, то в этом случае наша община также готова участвовать в этом, и он предложил создать Байтуль-Мал и мусульманскую торговую палату, а также указал на необходимость создания совета старейшин для урегулирования споров между мусульманами вместо обращения в суды, за исключением уголовных дел. Он сказал, что там, где есть немусульманские правительства, для установления мира необходимо не вмешиваться в религиозные дела друг друга. С открытой душой позвольте другим действовать в соответствии с их верой, а сами действуйте в соответствии со своей верой. Хазрат Обетованный Реформатор, давая также наставления относительно торговли и промышленности, сказал, что торговля – это та область, которой мусульмане больше всего пренебрегали, и в торговле они стали рабами индуистов. В то время это было так, но теперь мы видим, что мусульмане являются рабами богатейших людей мира, занимающихся торговлей. Это люди из разных религий, и евреи, и христиане, и другие. Тогда это было так, но сегодня в отношении этого мы становимся рабами мирских правительств и крупных мировых корпораций, как я уже упомянул. Поэтому мусульманским правительствам необходимо обратить на это внимание. Необходимо уделить особое внимание прогрессу мусульман в торговле и в промышленности. В конце статьи Хазрат Обетованный Реформатор, обратив внимание на важность устранения взаимных разногласий среди мусульман и укрепления единства, сказал: «Еще раз обращая внимание на этот вопрос, я завершаю свою статью словами, что все усилия будут напрасны и все планы станут неосуществленными, если не будет хорошо понятно, что несмотря на то, что мы называем друг друга неверующими, в глазах других все мы мусульмане, и причинение вреда одной общине – это причинение вреда всем общинам. Поэтому в политической сфере мы должны игнорировать религиозные фетвы против друг друга. Ислам не запрещает сотрудничать с теми, кого вы не считаете мусульманами, в решении политических вопросов. Если посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мог заключить соглашение с иудеями против язычников, то нет причины, чтобы общины, называющие себя мусульманскими, не сотрудничали для решения политических вопросов и защиты своих интересов. Если мы не сможем объединиться в этот момент, то это точно докажет, что наши разногласия не ради ислама, а ради самих себя, ради наших эго. Да защитит нас Аллах от этого несчастья. В Пакистане и некоторых мусульманских странах в целом ситуация такова, особенно для мусульман Ахмади, что их называют неверующими, в то время как каждая община называет другую неверующей, что создает неправильное представление о мусульманах в немусульманском мире и наносит вред мусульманам. Поэтому исламские правительства и мусульмане должны понять этот важный аспект и сегодня. В то время, когда Индия и Пакистан были единой территорией, была проведена конференция, круглый стол, на которой был поднят вопрос о представительстве мусульман. Для рассмотрения вопроса о независимости Индии британское правительство создало Саймон Commission, комиссию Саймона, которая должна была каждые 10 лет оценивать, в какой степени можно предоставить людям право на создание независимого правительства. Первым председателем этой комиссии был английский юрист по имени сэр Джон Саймон. Одним словом, относительно решения этой комиссии и ее работы в разное время велись дискуссии, и Хазрат Обетованный Реформатор в разное время давал свои подробные рекомендации и наставлял мусульман. В связи с этим была проведена конференция «Круглый стол»,
подробности которой упоминаются в истории общины в связи с Хазратом Обетованным Реформатором. Отчет комиссии, созданный британским правительством, не оправдал ожиданий жителей Индии, поэтому они его не приняли. В этих обстоятельствах правительство объявило о проведении конференции «Круглый стол», чтобы представители Британии и Индии могли собраться в одном месте и обсудить политическое развитие Индии. На этом этапе Хазрат Обетованный Реформатор срочно написал статью для наставления мусульман и посоветовал им оставить взаимные раздоры и разногласия и работать вместе ради национальных интересов, поскольку только таким образом они смогут успешно отстаивать свои права, противостоя оппозиционным силам. Он посоветовал им постараться, чтобы на конференцию отправились такие представители, которые смогут достойно представлять свой народ. Хазрат Обетованный Реформатор также посоветовал правительству выбирать представителей после консультаций с политическими партиями, чтобы решения конференции были приняты людьми с радостью. Что касается защиты прав мусульман, то Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «На мой взгляд, настало время для работы всей индийской мусульманской партийной конференции. Просто опубликовать требования мусульман недостаточно. Если на конференцию «Круглый стол» отправятся те, кто отвергнет эти требования, то решение всепартийной конференции потеряет всякую ценность. Поэтому сейчас самое время, с одной стороны, предупредить правительство о негативных последствиях неправильного выбора, а с другой стороны, ознакомить общественность с опасностью неправильного выбора. И не успокаиваться до тех пор, пока вопрос о представительстве мусульман не будет решен посредством избранных представителей важных политических организаций. Учитывая обстоятельства того времени, во многих кругах эти рекомендации были восприняты очень серьезно. Затем Хазрат Обетованный Реформатор написал статью о политической ситуации в Индии того времени и предложил решение для ее улучшения. Через некоторое время после публикации отчета комиссии Саймона, британское правительство решило провести конференцию «Круглый стол» в Лондоне, как уже упоминалось, чтобы обсудить различные аспекты политического развития Индии и предложить план действий на будущее. Поскольку комиссия Саймона не уделила должного внимания правам мусульман, Хазрат Обетованный Реформатор был обеспокоен и хотел, чтобы в будущем права мусульман не игнорировались. Поэтому он счел уместным прокомментировать отчет комиссии Саймона, выявить его недостатки и предложить такое решение проблем Индии, чтобы в будущем все народы могли жить в мире и гармонии. Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «Будучи религиозным человеком, хотя я не так тесно связан с национальной политикой, как те, кто день и ночь занят этим, моя ответственность за установление мира и гармонии больше. Кроме того, я считаю, что, будучи отделенным от мирской суеты, я, возможно, смогу легче понять суть многих вопросов, чем те, кто вовлечен в эту борьбу с той или иной стороны. Поэтому сейчас, когда внимание людей приковано к решению проблемы Индии, из-за объявления о проведении конференции «Круглый стол», я считаю уместным изложить свои взгляды перед непредвзятыми людьми обеих стран, Британии и Индии». В своем комментарии Хазрат Обетованный Реформатор подробно обсудил права и требования мусульман, подчеркнув их особую важность, и предложил очень логичное решение политических проблем Индии, удовлетворяющее всех. Английский перевод этого всеобъемлющего комментария был незамедлительно отправлен для публикации, чтобы участники конференции «Круглый стол» смогли извлечь из него пользу. Особую пользу из него извлекли мусульманские представители. Таким образом, они впервые единогласно и успешно представили свои требования на конференции. Это принесло пользу в то время и оказало глубокое влияние на мнение людей в Англии, которые были вынуждены признать особый статус мусульман в Индии и разумность их требований. Книга Хазрата Обетованного Реформатора стала очень популярной и в Индии, и в Англии. Ее читали с большим интересом и вниманием, и многие мудрые политики и журналисты выразили Хазрату Обетованному Реформатору свою признательность в великолепных выражениях. В истории Ахмадията записано несколько отзывов и впечатлений, связанных с этим комментарием, который, как я уже говорил, был очень популярен в обоих кругах, его читали с большим вниманием, и я приведу несколько примеров.
Лорд Мистон, бывший губернатор провинции Утар-Прадеш, сказал: «Я благодарен вам за то, что вы отправили мне очень интересную работу имама Ахмадийской общины. Я уже прочитал несколько его работ с большим интересом, и я надеюсь, что чтение этой книги принесет мне радость и пользу». Лейтенант-командер Кенварди, член парламента, сказал: «Я очень благодарен вам за отправку книги «Решение политических проблем Индии». Я прочитал ее с большим интересом». Сэр Малькольм Хейли, губернатор провинции Утар-Прадеш и бывший губернатор Пенджаба, написал: «Имаму мечети Лондона, я очень благодарен вам за книгу, которую вы отправили мне от имени имама Ахмадийской общины. Я хорошо знаком с положением Ахмадийской общины и понимаю ее роль, и с уважением отношусь к тому, как она работает над решением важных проблем Индии. Я уверен, что эта книга будет полезной для меня, и я прочитаю ее с большим интересом». Затем сэр Хон О'Миллер сказал: «Я искренне благодарю вас за отправку этой небольшой книги, в которой содержится предложение имама Ахмадийской общины для решения индийского вопроса. Это единственный подробный критический анализ предложений комиссии Саймона, который я видел. Я не буду комментировать те детали, по которым разногласия неизбежны, но я хвалю искренность, разумность и ясность, с которыми его святейшество, имам Ахмадийской общины, выразил взгляды своей общины. Я также глубоко впечатлен возвышенным мышлением его святейшества Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада». Затем достопочтенный Петерсон написал: «Большое спасибо за отправку книги «Решение политических проблем Индии». У меня пока не было возможности прочитать ее полностью, но я надеюсь сделать это в ближайшие несколько дней. Однако из того, что я успел прочитать, ясно видно, что это интересная и ценная попытка объяснить текущую ситуацию. Взгляд мусульман представлен очень четко. Надеюсь, я напишу отправителю позже». Доктор Зияудин Сахиб из Алигарха написал: «Я с большим интересом прочитал вашу книгу. Я прошу вас широко распространить ее в Европе. Каждому члену парламента, а также каждому редактору газеты в Англии следует отправить по одному экземпляру. Эта книга нуждается в широкой публикации в Англии больше, чем в Индии. Вы оказали важную услугу исламу». Хузур комментирует: слова, что он оказал огромную услугу исламу, написал мусульманин не Ахмади, в то время как сейчас мусульмане не Ахмади называют нас неверующими. Сет Хаджи Абдулла Харун Сахиб МЛА Карачи написал: «На мой взгляд, среди всех книг, написанных в Индии на тему политики, книга «Решение политических проблем Индии» является одной из самых лучших».
Аллама доктор сэр Мухаммад Игбал пишет: «Я изучил некоторые части комментария, и он превосходен и всеобъемлющ». Газета «Инкилаб» Лахор пишет: Хазрат Мирза Сахиб оказал огромную услугу мусульманам посредством этого комментария. Задача, которую Мирза Сахиб выполнил один, была задачей крупных исламских организаций. Газета «Сиясат» Лахор пишет: «Если оставить религиозные разногласия, то дело, которое совершил Мирза Башируддин Ахмад Сахиб в области написания книг, по своему объему и пользе заслуживает всяческих похвал. И, руководя своей общиной, плечом к плечу с другими мусульманами, в политике он начал осуществлять такой принцип действия, о котором каждый мусульманин, обладающий справедливостью и признающий истину, должен похвалить его за его успех в этом. И многие люди убеждены в его мудрости в решении политических вопросов. В противовес отчету НИРУ он объединил мусульман, представил точку зрения мусульман для комиссии Саймона, приведя аргументированные доводы по текущим вопросам с исламской точки зрения, и опубликовал книги, наполненные обоснованием прав мусульман. В обсуждаемой книге, переведенной на английский язык, содержится его критика отчета комиссии Саймона, и ее изучение показывает широту его знаний. Его стиль изложения прост и убедителен, а его язык очень изыскан. Это было несколько отзывов об этой книге. Хазрат Обетованный Реформатор также написал о том, какое решение предлагает ислам для устранения нынешнего беспокойства в мире. Он выступил с речами о необходимости установления мира во всем мире. Вкратце я расскажу о том, что Хазрат Обетованный Реформатор, учитывая важность мира во всем мире, произнес эту глубокую речь 9 октября 1946 года в 5:30 вечера на просторном дворе Арт-Парк-Роуд в Дели. Чтобы услышать эту речь, пришли сотни неахмади и немусульманских уважаемых людей. Они слушали речь с большим вниманием и спокойствием. Впервые она была опубликована в газете «Аль-Фазл» 15 апреля 1961 года. В связи с этой речью газета «Тэдж Дели» в своем выпуске от 14 октября 1946 года опубликовала следующий отзыв. Имам-мусульманин Ахмади Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад, выступая с речью, объяснил, что проблема мира и спокойствия так же стара, как и само человечество, поскольку она тесно связана с человеческой природой. Если мы хотим установить мир, то должны искоренить чувство вражды и ненависти. Это не политическая, а моральная проблема. Если мы осознаем Божье владычество и оставим любовь и жадность к хлебу и другим материальным благам, то вместо ненависти и жадности в нас могут зародиться чувства братства и любви. Разногласия в религиозном мире могут быть устранены, если мы научимся уважать чувства друг друга. Разногласия в религиозном мире могут быть устранены, если мы научимся уважать чувства друг друга и выработаем в себе терпимость. Так же, как терпимость необходима в религиозных вопросах, она необходима и в мирских делах. В то время нетерпимость и неуважение друг к другу было широко распространены между мусульманами и индуистами, а также в отношении христиан. Он сказал, что мы должны устранить споры относительно национальности и цвета кожи и развить в себе чувство всемирного братства. Это суть выпуска газеты с отзывом на его выступление. Одна делийская газета, выходящая на английском языке, выдвинула обвинение, что мусульмане Ахмади поддерживают Пакистан, хотя другие мусульмане плохо с ними обращались.
Когда Пакистан будет создан, писали они, мусульмане будут обращаться с нами так же, как обращались с ними в Кабуле, и тогда мусульмане и Ахмади скажут, что им предоставили приют в Индии. Так написала эта газета. Хазрат Обетованный Реформатор 16 мая 1947 года после молитвы Магриб, отвечая на это обвинение, сказал: «Наш долг — помогать угнетенному народу, даже если они бьют нас или причиняют нам страдания. Если наш враг поступает с нами несправедливо и жестоко, мы будем действовать справедливо». Эта речь Хазрата Обетованного Реформатора была опубликована в виде книги в Кадиане. Даже сегодня некоторые люди задаются вопросом, почему Хазрат Обетованный Реформатор поддержал Пакистан. Эта речь является ответом на этот вопрос. В то время мусульмане нуждались в помощи, и община всегда была в первых рядах по оказанию помощи мусульманам. Хазрат Обетованный Реформатор не отрицал, что с общиной могут поступить несправедливо. Он сказал, что бы ни случилось, в то время мусульмане нуждались в помощи, и мусульмане Ахмади должны были поддержать их, потому что наш долг — поддерживать мусульман. Он также прочитал 6 лекций о будущем Пакистана. После создания Пакистана Хазрат Обетованный Реформатор прочитал в Лахоре, столице Пенджаба, вдохновляющую лекцию на тему о будущем Пакистана, на которой присутствовали крупные ученые, интеллектуалы и образованные люди Лахора, и они выразили свое восхищение этими лекциями. Первые 5 лекций были прочитаны в Мейнард-холле в Лахоре, а 6-я лекция была прочитана в университете Лахора. Говорят, что в этой лекции, которая рассматривается здесь, 7 декабря 1947 года в Мейнард-холле в Лахоре, из-за нехватки времени некоторые части статьи не были озвучены, поэтому Хазрат Обетованный Реформатор позже опубликовал ее 9 декабря 1947 года в ежедневной газете «Аль-Фазл Лахор» для всеобщего блага. В этой лекции Хазрат Обетованный Реформатор изложил золотые принципы, предложения и советы о том, что нужно сделать для развития Пакистана в плане сельскохозяйственных, животноводческих и материальных богатств. Эта лекция стала очень известной. Он также высказал свои мысли об исламской конституции. После переселения из Кадиана в Лахор он прочитал несколько лекций на тему будущего Пакистана, и эта лекция, которую он прочитал в Лахорском университете, была на тему «Исламская конституция», и она была последней из них, как уже упомянуто выше. Эта лекция была опубликована в виде брошюры 18 февраля 1948 года для всеобщего блага, и эта лекция содержится в 19-м томе «Анваруль Улум». В этой речи Хазрат Обетованный Реформатор объяснил суть исламской конституции и осветил аспект того, какая конституция должна быть введена в Пакистане. Он сказал, если в Конституции Пакистана мусульмане, которые составляют подавляющее большинство, примут закон о том, что в Пакистане для мусульман будут создаваться законы в соответствии с Кораном и Сунной, и будет запрещено создавать законы, противоречащие этому, то хотя правительство не будет полностью исламским, поскольку это невозможно, методы работы правительства станут исламскими, и его законы в отношении мусульман также станут исламскими. Именно этого требует ислам. Ислам никогда не говорит, что индуисты, христиане и иудеи также должны следовать исламу. Напротив, он представляет свободу каждой религии и каждому человеку. Сегодня некоторые люди говорят, что в исламской стране есть исламская конституция и законы, но на практике это предложено Хазратом Обетованным Реформатором, а сейчас от имени ислама совершается несправедливость и жестокость, в то время как Хазрат Обетованный Реформатор обратил внимание на реализацию исламских учений и создание конституции в соответствии с исламскими учениями, как я уже говорил. Если мусульмане Ахмади против ислама, как сегодня утверждают некоторые муллы, то для чего Хазрат Обетованный Реформатор давал такие советы и обращал на это внимание мусульман? Как бы то ни было, сегодня страну пытаются захватить так называемые богословы. Пусть Аллах создаст благоразумного человека, который спасет страну от их коварных планов и направит ее на путь прогресса.
इसका तो इब्तिदा और मशवरा तो मुस्लिमों ने दिया था और इस्लाम के नाम पर ही हम लोगों पे अमल किया जा जुल्म किया जा रहा है जबकि आपने इस्लामी तालीम के मुताबिक अमल दरामद और आइन बनाने की तरफ तवज्जो दिलाई थी जैसा कि मैंने बताया अगर अहमदी इतने ही इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं जैसा कि आजकल का मुल्ला कहता है तो फिर इस मशवरे और तवज्जो की आपको क्या ज़रूरत थी बहरहाल आजकल तो मुल्क को नाम नहाद मुल्ला यरगमाल बनाने की कोशिश कर रहा है अल्लाह ताला मुल्क में कोई रजल रशीद पैदा करे जो Затем была еще одна его лекция под названием «Пакистан – это кирпич в исламском здании, которое мы должны построить в мире». Это была лекция, которую Хазрат Обетованный Реформатор прочитал в зале муниципалитета Кветты. Как я уже упомянул, после создания Пакистана Хазрат Обетованный Реформатор прочитал в Лахоре 6 лекций на тему будущего Пакистана. Через некоторое время он посетил несколько других крупных городов западного Пакистана и познакомил тысячи жителей Пакистана со своими проницательными идеями и конструктивными мыслями о стабильности Пакистана. В июне 1948 года он посетил Квету и прочитал там очень информативную и вдохновляющую публичную лекцию, в которой подробно и обстоятельно направил народ Пакистана на решение важных национальных проблем, обратив их внимание на выполнение своих словесных обещаний и национальных обязанностей. Своими воодушевляющими и полными любви словами он вдохнул мощный дух жизни и благой вести в миллионы унылых и скорбящих сердец, наполнив их непоколебимой верой и непобедимой решимостью. Эта лекция на тему «Пакистан и его будущее» была произнесена Хазратом Обетованным Реформатором 4 июля 1948 года в зале муниципалитета Кветты. Она была опубликована в газете «Аль-Фазл» в марте 1952 года и оказала большое влияние на людей. 11 ноября 1949 года Ахмадийская мусульманская община в Саргоде организовала публичное собрание в саду Back Company, на котором Хазрат Обетованным Реформатором были даны золотые советы относительно развития и стабильности Пакистана. В то время можно было проводить такие собрания, а сегодня мы не можем проводить собрания даже по воспитанию членов общины. Это собрание было особенным, так как впервые Хазрат Обетованный Реформатор поделился своими ценными советами и наставлениями с тысячами мусульман Ахмади и не Ахмади из Саргоды и ее окрестностей, которые пришли на это мероприятие. Он привлек их внимание к соблюдению исламских заповедей и укреплению Пакистана в очень привлекательной манере. Его речь от начала до конца была выслушана с огромным интересом, полной концентрацией и вниманием. Хазрат Обетованный Реформатор обратил внимание на защиту и безопасность Пакистана, сказав: «Мы сами просили, о Бог, дай нам эту страну. Теперь в наших руках то, чтобы правильным образом сохранить ее и развивать. Если мы не поймем своих обязанностей, то будем опозорены как в этом мире, так и в мире ином. Аллах скажет нам: я дал вам эту страну по вашей просьбе, но вы ее разрушили». Сегодня муллы заняты тем, что разрушают Пакистан. Чтобы увеличить доходы Пакистана, он призвал людей всех слоев общества честно платить налоги и призвал вступать в армию для защиты Пакистана как можно больше молодых людей. В те дни в газетах было написано, что правительство Пакистана ничего не делает для установления исламского правления, хотя мы просили Пакистан ради ислама. По этому поводу он дал проницательные наставления и в заключение сказал: «Выкрикивание лозунгов не является признаком успеха нации. Если все начнут выкрикивать лозунги «Аллаху Акбар» или «Да здравствует Пакистан, смерть Индии», то от этого не умрет даже мышь в Индии. От лозунгов ничего не изменится. Но если все начнут действовать в соответствии с тем, о чем я упомянул в своей речи, если торговцы начнут платить налоги, если люди перестанут ездить на поездах без билетов, если молодежь вместо того, чтобы тратить время на пустые разговоры, начнет стремиться получить хорошее образование, если сильные молодые люди будут вступать в армию, если офицеры откажутся от привычки брать взятки, и если все будут работать честно и усердно,
то Пакистан в практической жизни будет становиться все сильнее. Но сегодня происходит все наоборот. Затем он сказал: даже если вы не выкрикнете ни разу «Да здравствует Пакистан!», результат будет таким же. Пакистан будет процветать. Независимо от того, выкрикиваете ли вы лозунги или нет, практическим доказательством будет то, что Пакистан будет жить и развиваться. Он также написал много статей на военные темы. В качестве примера я взял его комментарий на вторжение Советского Союза в Польшу во время Второй мировой войны. Когда Советский Союз во время Второй мировой войны ввел свои войска в Польшу, Хазрат Обетованный Реформатор написал эту статью. Она была опубликована в газете «Аль-Фазл» 21 сентября 1939 года. В этой статье Хазрат Обетованный Реформатор прокомментировал причины и цели вторжения войск Советского Союза в Польшу, заявив, что Советский Союз хочет разделить Польшу с Германией, и его намерения кажутся нечистыми. Он заключил сделку с Германией и настаивает на отправке своих войск в Польшу, чтобы обеспечить Германии захват Польши и свержение польского правительства без кровопролития. Если этот план не сработает, то по этому договору Советский Союз нападет на Польшу. Если другие нации не вмешаются, то все будет хорошо, в противном случае Германия разгромит Польшу и обе страны разделят ее между собой. В этой статье Хазрат Обетованный Реформатор также осветил последствия этой войны и дал союзникам полезные советы. Основываясь на своей проницательности и мудрости, эти советы были превосходными, и благодаря им Польша могла быть спасена от разгрома. Одним словом, как я уже говорил, у него был глубокий взгляд на международные события, и в связи с этим у него есть и другие статьи. Его религиозная литература и тафсиры, толкования Корана, как я уже сказал, собираются и издаются в большом количестве. Его пятничные проповеди, речи на собраниях общины по различным случаям – настоящая сокровищница знаний и мудрости. Тафсир Кабир, Большой тафсир, изначально состоял из 10 томов, но теперь с добавлением найденных новых записей он был переиздан в 15 томах, и материалы изданы с некоторыми дополнениями. Также были найдены некоторые его записи с толкованиями других сур Корана, которые сейчас изучаются. Возможно, когда они будут опубликованы, это добавит еще 30 томов, поскольку там около 30 тысяч страниц. Таким образом, Аллах во всех аспектах исполнил обещание, данное в пророчестве Хазрату Обетованному Мессии мир ему, в лице Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада. Я привел вам лишь несколько примеров этого. Мы должны стараться читать эту литературу, наполненную глубокими знаниями и мудростью, поскольку многое из его идей актуальны и сегодня, и мы можем извлечь из них пользу. Пусть Аллах даст нам возможность сделать это. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر